Привет всем! Хочу вам показать еще такое вот решение. По требованию заказчика собрали мы здесь дымоход под камин, вывели вывод на определенной высоте, сделали такой, скажем так, капельник с 40-й канализацией, подсоединили. Здесь так глушку зарезали плотно. Вот и вывели на улицу. Ладно, не об этом. Просили сделать приток воздуха на камин. Такое решение. Сделали канализацию 160-ю, подвели по размерам, закрепили ее в стене, запенили. Это все потом зальется, будет постамент. И вывели на улицу. В каком исполнении? Сейчас хочу вам вкратце показать. Может быть, кому-то будет интересно. 160 диаметр вот у нас выходит через стену. И здесь расходится на 2 сотки. Здесь поставили тройничок. И 2 сотки у нас идут прямо на улицу. Ну, не совсем прямо, скажем так. Еще поставили 2 прямых тройника 110 на 110. И уже выходят 4 50-х трубы канализационных, за счет чего и будет у нас приток воздуха. Такое решение. Все оно легло в стяжке. Ну вот, как-то так выкрутились. Металлическую трубу хозяин не захотел. Захотел в пластиковом исполнении. А здесь просто выход. Заглушили. Ждем камин. Всем пока.